Моя колінка, жаліється мала колінка. Ой, тату, як вона болить, це ж треба так її розбить. Бадьорить очі в туселі. Тримайсь, ми всі не металеві. Ану поглянь на мій живіт. Он бачиш шрам? апендицит. Вже, як то кажуть, баба папа воду, але робили без накону. Як польку боляче було, та все минуло зажило. Замов кладівчинка Кулина, до тата сіла на коліна, та й ну жаліти, и той біль нестерпний тамувати. Не раз потом тому татку чув, це ти із лікарем побув. Ходит доченька смешно из Кацабочина, с какой-то странной мукою, поглядывая вниз. Что он все время пукает и пукает и пукает? И мама забочена, Кто он? Да организм. наблюдаю тихонько за разделкой селедки к столу. Пальчик в глаз ковырнет то легонько, то сильнее, подобно сверлу. Тереблю с увлечением хвостик, с удивлением на пригляжу. гляжу. Скоро шесть, и любимые гости, я ж пока над рыбежкой кружу. Изучу я подробную находку, и меня интерес разберет. Слушай, мам, вот съеди мы селедку, и она еще больше мы. за такую высоту. Шел с работы дядя Степа, видно было красоту. Трубатур устал скитаться по лесам да по пещерам и решил приехать в замок, чтобы стать пенсионером. Ах ты, доченька моя горемычная, скушай, доченька, яйцо заграничное, я заботы у тебя охвачу, а потом обратился к врачу. Испугалась Белоснежка домика. После следующей фразы отдыхают коники. Белочнишка постарела и в мам. Мам, ты не станешь ревновать. Короче, я женюсь. На ком, сынок, восстала мать? На Любочке, мамусь. Так некрасивая жена, ну выбрала, вот террас. Должна быть миленькой жена. Пройдет четвертый класс. Нет, я женюсь на умной, мам. Воды не пить, лица. И ж грамотей, совет я дам, спроси Карла у отца. Поплелся к папе, женишок. Короче, так и так. А тот испортил нам стишок. На умный? О, дурак. ну, трохи там просто дитя, что и сказалось. Лягаем у спаты, я их заколисую. Ну, это десь сроки пару лет тому. спросила. Ой, все ли расскажешь дитю о том, это страшная сила. Во, время, во времена полудиких людей жгли нас на кострах из-за диких идей женщин самых красивых. Мор, наводнение или недорог, или холера на город идет, ведьма виновна, значит, тут не отвертишься, На и шафот, коли тебе судачи. Лучше об этом пошепчемся днем. Надо же, мам, как классно классно, что мы в этом веке живем. Я ж прекрасна. В 21 веке в доме есть малыш, интернянии человека ты не удивишь. Облегчает, слава Богу, материнский пост, электронных технологий, неуемный рост. Все родителям в угоду, на перегонки. А сейчас вот входят в моду видеозвонки. Видно комнату отлично, видно, хоть залазь. Вновь с кузиной по привычке вышел брат на связь прятки салочки играют, будто на его. Представляете, какая воля, баловство. Папа с мамочкой любой смотрят на ребят, заводить сестру родную больше не хотят. Говорили по секрету, прямо с плеч гора. Их устраивает это видела сестра. Дарит чудо, видной связи, дива интернет. Виртуальные проказы, рта второго нет, не болеет, не дерется, ночью не кричит. А в истерике забьется, можно кричать.